Договор. Сидите, отдыхайте, да? Сейчас что? Кто здесь моего брата обижает? Ты, вот я к тебе обращаюсь. Ой, натуре. Сейчас что? Подожди, я снимал видео. Ты просто снимал, да? Просто снимал я. Ты просто снимал, да? Мозги, на мозги. Хаджи, сейчас что? Я не это имел в виду. Я имел в виду, что моя фляга свистит. Натуре свистит флягом. Мозги. Я имел в виду совсем другое. Ты что имел в виду? Я Ты что не имел имел в в виду, виду? что твоя фляга. Подожди секунду, секунду, подожди. Подожди, стой. Что-то у меня на натуре фляга свистит.